Сейчас будем... Всем привет, сейчас будем играть в Майнкрафт. Вот. И этот... Вот сейчас хочу себе выбрать какой-нибудь скин. Не знаю, какой. Игры. Давайте вот этот скин. Мне очень не нравится. Нет, вот этот. Ой, подождите. Тут голем есть. Клей. Так, ждем, пока эта реклама дебильная пройдет. Открываем. Снова эта реклама дебильная. И устанавливаем скин в Майнкрафт Пи. Еще сейчас кое-какую карту установим. Вот. Сейчас. Режим бессмертия закрыть давайте. Далее в гардеробную. Ок. Это, кстати, для тех, кто не знает, как делать. Ждем. Кстати, интересный факт про Майнкрафт. Вот можно взять вот такой скин, но я не умею такие делать скины. Это мой теперь скин. Теперь давайте установим карту снова в Мастер Пи. И давайте карты выживания. И давайте один блок. Вот. В этом одном блоке я очень ненавижу криперов. Зомби ладно. Скелет ладно. Крипер не ладно. Это просто я хочу, чтобы их вот в этом блоке убрали. Или вообще, чтобы не попадался. Кстати, жалко то, что это только версия 1.19, потому что ну, как бы вышло уже обновление 1.20, и хочется, чтобы было обновление 1.20. Но нет, этого нельзя сделать. Ура! Это мой первый мир бета-версии. Так, давайте вот это выберем. И сразу сейчас я заспавнюсь, перехожу в настройки и переключаю все в миры, потому что я, как бы, мне кажется, лучше в игре настройки делать. Вот. Так, больше не показывать этот экран. Ля-ля-ля-ля-ля, тут. И, кстати-ка, я в любой момент могу, типа, выключиться. Ну ладно, я не выключусь. Я, как бы, надеюсь, хотя бы 10 минут пробуду. Вот, просто потому что ко мне скоро Амина придет, и мы, наверное, с ней будем снимать. Уже в Роблоксе. Ждем, пока загрузится. Это будет не одна серия, потому что я за одну серию вообще не смогу пройти. Кстати, вряд ли я пройду вообще, потому что я никогда не проходила Майнкрафт. Вот это самое главное, сохранять инвентарь. Все. Это все то, что самое главное. Так, давайте чувствительность подбавим. Потому что я так не могу играть с чувствительностью огромной. Так, ну все. Все хорошо, начинаем добывать блоки. Один блок вот начался. Какие-то всякие эти начался. Господи, боже мой. Свинка Пеппа, блин, какая-то. Так, ну давайте еще вот сюда. Ты не... Что? У меня с первой же листвы выпал блок дерева. Это круто. Добываем землю. Дерево. Это хорошо. Так, ну давайте сразу сделаем верстак. Ладно, не будем пока что делать. Пока что нам главное сейчас расшириться. Добываем блоки. Свинка, не мешай мне, иначе я тебя выкину. Да, я такая. Ой, случайно. Ну и давайте здесь. В общем, мне позвонили.
Вот. Амина уже сейчас придет. Ну ладно, буду с ней снимать. Ой, хорошо, даже свинку то, что столкнула. Мне ее было жалко сталкивать. О, тыква! Очень крутые блоки. Так, мне кажется, мне надо уже сделать верстак. Сейчас чуть еще подобудем. Расширимся. Вторая тыква. Я не могу это все делать. Говорить сразу. В общем, добываем. Я вообще не буду красть сундуки, потому что очень много их все равно будет. Отойди, пожалуйста. А, я на шифте же. Прикольно. Так, ну все, я тогда сейчас чуть-чуть проширюсь. Так, сохранение инвентаря у меня есть, так что все нормально. Все нормал. Так, корова, уйди. Пока что проширяемся вот так вот. Все, и второе дерево посадим вот сюда. Тогда вот срубим сейчас сундук, подожди. И крафтим верстак. Сундук сюда ставим, верстак сюда. Вау! Что я могу скрафтить? Ладно, давайте пока что некоторые вещи сюда положим. Ой. Да ё-моё, ладно, давайте свекло оставим, потому что вдруг надо будет поесть. Так, ну одна мне корова точно не нужна. Я не знаю, какая мне больше нужна. Их обоих давить можно. Да и сразу говорю, то, что вот скоро будет, через несколько, я не знаю, через сколько серий, будет биом морской, и там будут эти хранители спавниться. Поэтому мне надо либо одну корову сохранить, либо чтобы было сохранение инвентаря. Но мне кажется, и то надо. Вот, наверное, я сохраню вот эту корову, потому что она еще может дать еду. А то только молока. Но все равно пока что пусть побудет. Вот такая я логичная. О, господи. Так, ладно, я не хочу. Я не хочу 3 животного иметь пока. Ну не сталкивайте вы друг друга. Тупенькие. Мне кажется, мне надо расширять уже по блокам. Я, конечно же, скрафчу вот это. Пусть будет все по красоте. Ты столкнула мою корову. Как тебе не стыдно? Ну, хотя бы тебя не столкнули. Мне нужна кровать. Ладно, я не буду это делать. Давайте вот здесь сделаем. И вот здесь все. В принципе, хорошо проширилось. У меня нужные вещи есть. Еда? Мне никогда такой сундук не выпадал. Я много раз играла. Не... Так, мне кажется, ребятки... Хорошо, что я вот здесь проширилась, иначе бы овечки мои был бы капец. Ну, дерево выросло уж, это хорошо, я добуду его пока что. Уйди. Я лично хочу сохранить много животных, но мне кажется, лучше пусть... Ты мне пока что не нужна. Мне кажется, мне не нужны коровы. Вот, и все. Так быстро выросло дерево, я даже не заметила. Ну так... Ой, извини, овечка. Не падайте. Так, ну тогда я сразу сделаю пока что... Нет, деревянную кирку я не буду делать. Я топор сделаю. Все.
Все. Овечка, ты мне нужна. Ты, пожалуйста, не умирай. Ну, а дерево я сюда положу. Положу. Жмых. А мне кажется, мне надо... Мне не кажется. Так. Ну, тогда я забираю все вещи отсюда. И вот это все отношу. Все. И давайте поставлю эти вещи чуть дальше, потому что у меня там... Я сейчас хочу построить себе штучку. Ну, давайте тогда вот это все положим. Так, я не буду пока что одно дерево выращивать. Угу. Так, ну давайте тогда вот это все сейчас сложим. Верстак. А скрафчу-ка я забор. Крутая идея скрафтить забор. Мне кажется, только мне хватит. И вот сюда я их поставлю, чтобы криперы не взорвали мне ничего. Кстати, даже один забор остался. Ладно, я в сундук положу, тогда все ненужные пока что ресурсы я положу в сундук. Вот. Ой, зачем я топор туда положил? Почему? Почему листва? Яблоко. Яблоко у меня есть. Ладно, у меня включены читы. Я не хочу, чтобы у меня сейчас была ночь. Просто потому что мне даже факел не дали. То есть они должны были дать. Они дали. Так что все. Я обиделась. Мадам трэш. Да господи, овечка, пожалуйста, не гуляй. У меня есть идея. Яблоко могу скрафтить. Да не могу. Где ты? Нет, мне нужен забор чуть больше. Сейчас быстренько я скрафчу еще чуть больше забора. Мне их целых 8 штук. Наверное, я лучше отдалю забор. Вот так вот. В общем, нет, я хочу сейчас кое-как по-другому сделать. Господи боже. Ладно. В общем, сейчас. Я сейчас. В общем, продолжаем играть. Вот. Ко мне уже пришла моя сестра. Мы с ней хотели в Roblox поиграть, но нет, она вредина, поэтому она со мной не играла. И все. Ну ладно, она не вредина, она просто не хотела со мной играть, да? Все. Но я хотела, чтобы она со мной поиграла, так что все. Заскамили мамонта. Ну, короче, меня заставили играть хотя бы. Чего? Я просто сказала, давай поиграем в Roblox. Подожди. А ты тоже снимаешь? А? Ты тоже снимаешь? Покажи. А где у тебя запись экрана идет? Покажи. Амина, в общем, тоже там снимает. Вот. Яш. А зачем я... Я чуть-чуть затупила. Извините меня. Так, давайте уберем вот эту 5 play надпись.
И перетащим вот эту штучку сюда. Ну все, начинаем строить. Я каменчик работаю. Чего, блин? Покажи. Помоги мне, пожалуйста, я случайно отключилась. Звуком. Звук отключила? Да. Я короче, я отключилась, отключила. Подожди, тихо. Я снимать хочу. Вот я отключила снимание. Снимание. Плохое снимание у тебя. У нее плохое снимание. Вот. Я такой про в Майнкрафте, я очень хорошо Беру свои слова обратно. Так. Как я это буду? Ой, куда я иду? Да блин. Я этот дом построила. Трехэтажный, особенно большие этажи. Прикол. Прикол приколом. Я убилась чуть-чуть. Я хотела сделать больше мой загон. Ну, не загон, так сказать. Намного больше. Я, наверное, потом чуть-чуть улучшу. Просто потому что, знаете, я хочу сделать очень крутую уж такую для проживания. Так, мне кажется... Ура, я построил себе ворота из дуба. Они будут вот здесь. Все, в принципе, мне хватит места. А теперь овечечка. Давай сюда загоняйся. Да блин. Вот сюда. Какая сила от этого яблока? У меня есть супер сила. Ты чё, овца? То есть она меня загнала в загон. В загон. А теперь ухожу. Все, заскамили овцу. Давайте вот здесь уберем дерево и посадим дерево где-нибудь еще. Так, у меня... Ладно, давайте не будем пока что сажать дерево. Блин, куда я лезу? Никуда. Ой, я забыла то, что у меня сундук. Добываем. Овца, уйди. Такая, овца, уйди. Даблкил. Уйди, свинюшка. Я не тебе. Уйди, овца. Все-таки я здесь боюсь быть. Так что буду вот здесь. Уйди, овца, уйди, уйди. В общем, без эмоций. Уйди, уйди. Я не тебе. Блин. Амина. Так, окей, давайте. Давайте. У меня 17 земли, нифига себе. А ты как думаешь? Конечно же выживание. Я играю в один блок. Так, ну давайте вот сюда посадим дерево.
А дальше 3 блока отступим вот сюда, посадим дерево. Еще несколько блоков отступим и посадим дерево вот прямо сюда. Такая хорошая я. Так, ну давайте все это положим. Патриархат. Все. Добываем. Ой, я случайно хотела. Ой. Да не толкайтесь вы. Так, я хочу свинюшку убить. У меня овечка топнулась. Окей, давайте сейчас вырастим деревья. Наконец-то! Ой. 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 А! Чуть дальше. Еще у меня 3 дерева, оказывается, есть. И выращиваю. Ну все. Ладно, я давай стою с тобой играю. В смысле? Я буду с тобой. Нет, мы не можем играть вместе. У нас нету этой. У нас нет серверов. А ты не умеешь? Я нет, не умею. Вот дерево. Блин, ночь, я боюсь всяких сейчас мобов, которые заспавнятся. У меня ни факелов, ничего нет. Что? У меня сладкий ягод есть. Нет. Ау. Помоги мне скин. Сейчас, подожди. А можно поменять скин? Не скин, а дом. Я тут видела одну. Ну, я не знаю, у тебя как. Давайте скрафтим еще один топор. Тебе столько потом. Да, поторов, я не знаю. Нет. М. А вот так можно? Как? Иди сюда. Нет. Вот это. Можно? Ну попробуй. Открыть. Вот это сейчас прольешь, не делай так. Так вот сюда. Ну что, правда? Я не знаю. В общем, как-то так. Нет, и не тебя. Так, мне кажется, мне надо некоторые положить в сундук вещи. У меня 9 дерева. 9 дерева. Чего смеешься? Так, у меня их сейчас миллион будет. Я вообще-то в выживание играю. Ну, делай. Давайте еще сделаем мотыгу. Хотя ладно.
Воды у меня еще нет, ни факела нет, ничего у меня нет. Поздравьте меня. Да. Я помню, как у меня первая свинья... Я помню, как у меня первая свинья заспавнилась на этом. У меня идея. Они сейчас разведутся, у меня будет 3 овцы. Ура! Вот сейчас вот эта овечка вырастет, я их как? Никак. Ну, наверное, просто потому что мне нужна кровать. У меня как раз 3 овечки. Так, собираем. И давайте еще одно дерево срубим. Я патриархат. У меня 6 дерева, ура. Так, мне кажется... Но мне одна точно уже не нужна. Это хорошо. Вас может ждать такая же участь. Я случайно... Я убила овцу случайно. Я правда случайно, блин. Не случайно. Просто один раз топором махнула. Ну ладно, у меня еще есть 2 их. И 1 корова. Так, сейчас с тобой такая же участь будет. Извини. Ты мне мешалась. Где? Кто это? Фу, паучий глаз. Да уйдите вы. С вами такая же может быть участь. У меня сейчас будет каменная кирка. Оле! Ой, зачем я ее выкинула? Дубовое бревно. Чего вы мучите там? У меня 2 коровы. Но мне одна точно не нужна. Второй каменный топор у меня порвался. Почему? Ой. О, уголь. Аметист.
очень крутой блок. Все, я буду сейчас... Я сейчас себе скрафчу. У меня железный меч сейчас будет. Ну, точнее, уже есть. Не смотрите на меня так. А то съем. Что ты думаешь? Добываем. Я не хочу вообще заглядывать в сундуки. В общем, у нас сейчас пещерный биом идет. Тут могут заспавниться криперы в этом пещерном биоме. Поэтому попытаемся сделать так, чтобы они у меня не спавнились. Так. У меня есть зато броня, понятно? Трешовая ситуация. Мне не нужны вы. Квинка, слоумо. Нас идите. Нет, не надо. Не надо, дядя. А то меня... Подожди, тихо. Ну не ори ты. Я так сказала. Моего батона не трогать. Квинка, слоумо. На нас идите. Ребят, сори. У нас арифметика. Так, у меня есть 5 камней. Мне надо еще 3. Раз. Я хочу такой же создать дом. Я заметила, как вот это чудо выросло. Чудо-юдо обычное. Ты мне мешать хочешь? Она прям просит вырваться, но нет, извини, пока. Я крафчу печку. Стоп. У меня еще один. Квинка, слоумо. Банана. Ребят, сори, если вы не любите Квинку, я не буду так делать больше. Я забываю то, что они кусаются. Моя броня. Квинка, слоумо. Ой, я не хотела. Не сидите. I don't know. О, Ты мне сколько опять пришел? кто у тебя пришел? Вон. Скелет. Скелет тут ходит в моей дороге. Извините, ребят.
У меня лук сейчас будет, понимаете? У меня хлеб сейчас будет. Чё ты ржешь? У меня сейчас будет хлеб, у меня сейчас будет лук. У меня сейчас еще что-то будет. Вот овца, ты прям не вовремя подошла. Уйди. Я не овца. Я не тебе. Ты, дебинка. Я не тебе, ты, дебинка. Алмаз! Правда? У меня алмаз выпал. Только у меня сейчас нету железа на кирку. Честно. I don't know, пожалуйста, железо найди. Уйди. Пожалуйста, одно железо. Ну почему мне не выпало? У меня выпал сейчас алмаз. Почему? Уйди. Я расстроена. Короче, копай вниз и все. Ты что? Копай вниз и все. Ну, зато алмаз. А если ты кого-то найдешь, то... Нет. Все, я крафчу железную кирку. Мало ли у меня сейчас будет алмаз еще один. Я его просру опять. Я не хочу, так что все, I don't know. У меня сейчас будет 3 кирки. Нет, пожалуйста. Ты мне настроил. Пожалуйста. Я тогда вечером этот дом буду строить, наверное. Круто. Пожалуйста. Нет, пожалуйста, приготовься. Yes, все, я крафчу себе кирку алмазную. Ой, не совсем алмазную, конечно. Чуть-чуть другую. Зачем я в печку зашла? Квинка, слоумо. В ананас сидит. У меня еще одна корова заспавнилась. Мира, смотри, какие тачки откуда-то. Мира, я с кем Подожди. убила. И там были разноцветные точки. Какие? Вот тут стояли 2 разноцветных точек. Я просто убила одного. Прикиньте, Амина не знает, что такое опыт. Ладно, Это опыт еще. Она убила скелет, и там были 2. Она мне еще так говорила, когда еще кого-то убила. Только я не понимала, что это было. А сейчас понимаю. Прикол подойди. Как обмануть себе? Просто вот так. Меня заскамили, это не я. Нет! Падалюка, я засаю. Ненавижу эту игру! Почему? Сама же скачала. Ненавижу. Ты понимаешь, что у меня сейчас заспавнился? Кто? Крипер! У меня же была овца. Я могла скрафтить себе. Ну, тупой крипер. Я ненавижу их, все. Ненавижу их всем сердцем. Господи, поставлю любые блоки, мне пофиг. Так, собачка с тобой. Никто теперь стоять не будет. У меня уже лагает. Все, я уже собачку схватила. Из-за криперов. Моя собачка. Ненавижу я их. Это самый худший блок в Майнкрафте. И собаку чуть-чуть убить точно собаку. Слава богу, хотя бы сундук мне не разнес. Ура! Тебя это бесит, игра или нет? Бесит. Меня сейчас все бесит.
Ты бы знала, блин, как я сейчас обосралась. Ну почему я думаю о тебе? В общем, на этом всем пока. Я не могу. Все. Всем пока. Вторая серия по Майнкрафту. Я помню про этого крипера. Да, трэш. Та серия очень была долгой. Я устала ее снимать. Поэтому сняла уже чуть-чуть позже после этой серии. Ой-ой-ой, кстати, Амина у меня в гостях до сих пор. Я снимаю эту часть сегодня же. Ну почему я... Алмаз! Оле! Все, забываем про крипера. Смотри, Амина, у меня алмаз! Ура! Я радуюсь, блин, как ребенок. Ты радуешься, как маленький ребенок? Как собака тут оказалась? Принимаю свои слова обратно. Как собака сюда Я ненавижу крипер. Я ненавижу крипер. У меня он заспавнился, ты это понимаешь? У меня гравий тут. Как у меня собака запрыгнула на это? Он еще и, блин, Тихо! Я не хочу сейчас никого слышать. Я хочу... Вот собака, можешь бегать куда хочешь, пока что. Пока что. Пока что. Ну, пока я не скажу, когда можешь, когда нельзя. Собака. Собака. Так, я, короче, хочу я домик. Я лучше под землей. Тихо. Ты где бы... А ты Тихо. или Тихо. снаружи, или Тихо. внутри живешь? Я нигде не живу, понимаешь? У меня крипер был 2 раза почти подряд. Был да всплыл. У тебя. Ненавижу. Я лучше... Вау, какой красивый блок. Вау. Если ты меня найдешь, я тебе могу дать железо. Попалось даже... 1 алмаз. Это лучшее, что может быть. 1 крипер. Это худшее, что может быть. Логика. Ты любишь эту игру? Иногда да, иногда нет. Иногда бесит, иногда нет. Мне кажется, мне пора деревья сажать. Где мои ростки? Собака. Тихонь. Ставлю сюда дерево. Ставлю вот сюда дерево. Вот сюда. Я эту собаку хочу убить. Чё? Все. Мне от нее что-то нужно взять. Ты опыт делаешь? Амин, да, я тебе подскажу. Вот тебе пузырьки опыта. Видишь? Да я не... Просто дала тебе и все. Отстаньте от меня, пожалуйста.
Майнкрафт. Да, шикарно, все красиво. Когда квадратный исландец заценит твои скины и унес их в свои ранцы, мои жители со мной. И мы в поисках бриллианты. Мне здесь миллионы, а не все моя семья. Если напиток вокруг компот, я выпал. Блин. Кстати, ребят, вот это видео бы я бы не сняла, если бы не Милана. Просто потому что не то, что она меня заставила. В общем, она заболела. Поэтому я к ней не приехала. И вся история. В общем, нет. Это неправда, если честно. Просто